Кашель– это защитная реакция нашего организма, которая способствует освобождению дыхательной системы от инородных тел или мокроты в бронхах. Как избавиться от кашля? Самый доступный способ– принять соответствующее лекарство. Основные группы применяемых средств. Муколитики разжижают мокроту, а некоторые ускоряют вывод слизи из дыхательных путей. Отхаркивающие средства способствуют выведению слишком вязкого секрета. Противовоспалительные препараты для купирования симптома, вызванного патогенной микрофлорой или аллергенами, устраняют першение и отеки, нормализуют в легких газообмен. Также используются бронхолитические препараты. Они предназначены для снятия бронхоспазмов. Эти средства имеют строгий список показаний и используются только по назначению врача. Сухой кашель лечится противовоспалительными препаратами и лекарствами комбинированного действия, которые избавляют от приступов, вызванных пересыханием органов дыхания. При влажном кашле применяются муколитические и отхаркивающие средства, усиливающие секрецию бронхов и способствующие активному выделению мокроты. Прежде чем приобретать лекарство от кашля, нужно уточнить его характеристику и причину проявления. Для этого необходимо обратиться к врачу.